Доброго времени суток, друзья, с вами Александр. И сегодняшнее видео это дополнение к обзору мультитула Laserman Arc. То есть это его рабочие испытания всех его инструментов. Laserman Arc это проверка пилы. Как видите, это уже он пилил. Но просто было неудобно, поэтому я это видео удалил. Вот сейчас начнем по новой. Было неудобно из-за того, что ветка была не закреплена, и в конечном итоге пилу зажало. Ну а теперь посмотрим. Это абрикоса, как вы знаете, твердое дерево, к тому же засохшее в данном варианте. И еще и на морозе. Вот сволочь опять зажимает. Вот. Как-то попробую так повернуть, чтобы не зажимало. Чуть-чуть осталось. Она спиленная, эта ветка, вот. Поэтому так неудобно. Как видите, прекрасно справляется. Как строгает. Это такой весьма засохший держак. Вы знаете, врезается хорошо. Но если вот брать ближе сюда, то вот эта часть может наминать. То есть надо брать немного ниже. Вот теперь более-менее порядок. Вот сейчас без рукавиц это делаю, да. Еще вот здесь, в этой части, вот тоже немного чувствуется. Но сказать, чтобы критично, то нет. О, если палец еще дальше поставить, вот теперь лучше. В принципе, врезается неплохо, просто что дерево очень твердое, конечно. Его так просто не построгаешь. То есть без проблем справляется. Естественно, что сталь супер твердая, поэтому никаких следов не остается. Ну, я думаю, этого достаточно. Ну, а сейчас тест ножа на нарезку. Как вы знаете, яблоко один из непростых продуктов. Ну вот, смотрите, видите, вот этот шпинек, чуть-чуть он, конечно, мешает. И яблоко, ну вы знаете, все равно режет уверенно, не колет. Я думал, колоть будет. Но вот шпинек чуть-чуть упирается. Не то чтобы сильно, но чуть-чуть упирается. Учитывая, что яблоко довольно твердый продукт. Вот. И нарезка, смотрите, видите? То есть у FreePie 4 не настолько удобно, потому что там приходится приземлять полностью вот так вот нож. Вот так вот. А тут можно вот так вот. То есть под углом как раз удобно. Здесь палец. И удобно нарезать. В принципе, без всяких проблем. Нарезает яблоко. Причем нож изначально очень острый. Это учитывая, что то, что я уже им строгал. В принципе, никаких проблем. А сейчас тест кусачек. Я думаю, что самое большее, что можно кусать плоскогубцами, кусачками плоскогубцев, это вот 2,5 миллиметра. Больше не стоит. Кусать сотку не собираюсь, потому что я считаю, что это
не для него. Сейчас возьму пакет, чтобы не разлетелось. Ну вот. Как видите, без проблем. Откусил. И посмотрим кусачки. Никаких следов, как видите, не осталось. А теперь тест на проводку различных калибров на электрические провода. Я уже проводил в обзоре, но повторюсь еще раз. Ну, вот возьмем сначала самую толстую. Как видите, без проблем кусает такой провод. Ну, если бы был многожильный, в принципе, можно было бы и его, но его сейчас нет. Ну, то есть без проблем. Потом возьмем вот такую. Это уже потоньше. Ну, понятно, что кусает без проблем. Это все многожильные провода. Именно с многожильными проводами и есть затруднения у многих кусачек на плоскогубцах, в других мультитулах. Как мы знаем, у лазерманов со сменными кусачками особенно таких проблем совершенно нет. Вот, конец нашел. Ну, как видите, это самая тонкая многожильный провод, самый тонкий. И как видите, так, не напрягаясь, очень легко его перекусывать, прям как ножницами. Вот еще такой провод, тоже из толстых. На камеру просто не очень удобно. Ну, двухжильного, там, трехжильного у меня нет, к сожалению, чтобы показать. Ну, а сейчас самый тяжелый для ножниц тест. Я проверяю так все мультитулы. Я уже неоднократно об этом упоминал. Это тест на одеяле. Это старое такое совдеповское одеяло. Это самый тяжелый материал для ножниц. Ну и проверим, как он справляется с ними. Слышите, аж с хрустом. Ну, то есть отрезает без проблем, да? Видите, да? Так что эти ножницы тест прошли. Ну, а теперь тест развертки. В принципе, как вы понимаете, конечно, лучше было бы какой-то лист фанеры. Но листа фанеры тут нет. Вот мы на пластике сейчас продемонстрируем. Он, правда, гнется, не так удобно. Вот так вот примерно работает. Соответственно, в дереве тоже без проблем сделает отверстие. Это такой довольно толстый пластик из канистры. Нашел вот такой кусок фанеры, ну, чтобы на нем продемонстрировать, как работает развертка. Как вы знаете, фанера вообще-то не самый лучший материал для того, чтобы делать в ней отверстия. Ну вот. Без проблем. Буквально в несколько движений. Вот уже с другой стороны вышло. То есть, все такой толщины, это десятка, по сути, фанера. Справляется легко. Как вы уже, наверное, обратили внимание, то сейчас в этой развертке есть отверстие. Изначально не было. Вот как бы это поближе показать. С этой стороны чуть более аккуратно у меня получилось. С этой стороны пару царапок есть, конечно. Потому что я делал дремелем. Дремелем это
ну скажем так, не самый простой вариант. Потому что сверло, как вы понимаете, далеко не любой справится. Ну вот такой дремель. Обычный, китайский, недорогой. И вот такая вот насадка. На конце там как бы небольшой кружок такой. Вот такой насадки наподобие этой. Потом расширял и делал данное отверстие. Ну а сейчас, собственно, тест напильника. Вот я надеюсь, видно, как снимает металл. В принципе, очень хороший даже напильник, я вам скажу. Ну а сейчас, собственно, покажу работу алмаза. Ну, то есть, если особо не налегать, вот, то можно вполне заточить какой-нибудь рабочий ножик. Да, вполне острый. Буквально за пару движений. Ну а теперь о напильнике продолжу. Я уже показывал, как работает эта грань. И, как вы знаете, вот здесь есть грань. Это пила, по сути. Пила по металлу, но пилить металл типа железа я все-таки не советую. Почему? Вот с этой стороны находится алмазный напильник. Как вы знаете, кто работал с алмазом, на него нельзя давать большую нагрузку, потому что выкрашиваются сами алмазы. И поэтому, когда вы будете пилить такой жесткий металл какой-то, я думаю, что это будет влиять на вот эту часть напильника и может выкрашиться алмаз. Я им пилю обычно вот такое что-то типа пластика. Вот как видите. Ну, это слишком тонкий, просто сейчас под рукой нет толстого пластика. Ну, как видите, вырезается она хорошо. Вот какие-то такие. Или мягкий металл. Ну, а вот сейчас потестим битодержатель. Насколько он крепок. Это очень закисшие винты, кстати. Вот начнем. Ну, вы знаете, в руке совершенно не играет. Идет отлично. Другое дело, что левой рукой я вообще правша. Закрутил назад, короче. А ну, поднажмем. Без проблем. Без проблем. Не играет ни рукояти, не играет, ни сам битодержатель не играет. Сейчас потестим шлицевую отвертку. Очень сильно зажат. Вот когда так налегаешь, буквально чуть-чуть играет рукоять. Ну, больше крутить не буду. С другой стороны, там гайка. Поэтому я просто показал, что вполне прилично справляется и с этой работой. Никаких следов на отвертке я не вижу. Ну а сейчас тест вот этой открывашки. Понятно, что пивную бутылку она легко откроет. Ну а попробуем сейчас на вот такой банке. Понятно, что лучше всего, если она была чуть покороче. Ну, как видите, тоже открывает легко и быстро. Ну а сейчас, собственно,
тест этой микроотвертки. Там, насколько я помню, шлицевая в очках, чтобы ее потестить. Вот винт. Ну и сейчас попробуем. Ну, крутит. Причем крутит достаточно уверенно. Ну, полностью не буду откручивать, а потом еще не соберу. Ну, в случае так вот открутятся, то можно. Но скажу, что крутить таким кирпичом не самый лучший вариант. Я такие вещи обычно стараюсь делать дома другим инструментом. Но если вот вдруг отвалится в дороге, то вполне возможно. Ну а сейчас тест на открытие такой консервы. Вот этот консервный нож, он, конечно, не такой острый, как у Victorinox. И вообще мне больше нравятся те, что режут назад, а не вперед. Это такие, как, скажем, на вейве. Ну, поехали. Главное делать, я уже неоднократно открывал нею, главное делать небольшие стежки. Ну вот, скажем, не так, как Victorinox, но точить все равно не стоит, потому что открывает как бы без проблем. Как вы убедились, друзья, все работы Multitool выполняет отлично. Для чего он предназначен? Естественно, я не стал скручивать гвозди сотку, как делают в некоторых обзорах, потому что это убийство такого инструмента. Он для этого не предназначен. Это разве что можно скручивать какими-то толстыми, большими такими плоскогубцами, но только не такими пассатижами, как в этом мультитуле. Все, для чего он предназначен, вы это все увидели. Если обзор понравился, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всего вам доброго, друзья.